Ехал я как-то сидя в полном автобусе. И в какой-то момент стоявшие бабушки начали говорить мне, чтобы я уступил им место. Но я не обращал на них никакого внимания. Даже когда кричать стал почти весь автобус. На своей остановке я спокойно взял костыли и пошел на выход. Автобус резко стих, а я был счастлив. Что заткнул их всех, и им стало стыдно. Только вот как охренел спящий дед, когда узнал, что у него спиздили костыли.